Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі РБК Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Напередодні стало відомо, що через падіння вертольота загинув президент Ірану Ібрагім Раїсі. Чого чекати після його загибелі? Про це будемо говорити сьогодні. З нами на зв'язку Мазіар Міан це незалежний іранський оглядач, автор телеграм-каналу Революція в Ірані. Я вас вітаю. Добрий. день. Е, от, власне, хочу спершу розпитати, а які останні деталі? про загибель президента Ирана, что станом на зараз відомо. Если давайте начнем с начала, как это произошло. Была встреча иранской делегации с делегацией Республики Азербайджан на на кордоне на границе с Азербайджаном, значит, по, после возвращения иранской делегации оттуда иранская делегация вылетела тремя вертолетами и возвращалась там в сторону Тегерана. Значит, два вертолета долетели а, до цели, а один вертолет, на котором находился президент а, Рейси, министр иностранных дел, а, а, представитель верховного лидера в городе Тебриц и а, губернатор, а, глава областной администрации а, Восточного Азербайджана, они погибли. Там на борту было еще несколько человек, всего там восемь человек погибло. Значит, ночью был густой туман. Утром уже, когда туман рассеялся, нашли вертолет все тела частично сгорели, но удалось всех опознать, и сегодня утром объявили о том, что все, весь экипаж и пассажиры погибли. Значит, верховный лидер Исламской Республики уже подтвердил и утвердил, что в Временно исполняющий обязанности президента становится бывший его заместитель, первый заместитель президента Мухаммад Мухбер. И в течение 50 дней он становится временно исполняющим обязанности президента, после чего пройдут выборы президента Ирана. Дякую, що так окреслили ситуацію, і далі ще будемо говорити. Але хочу вас спершу, або ви описали, розказали нашим глядачам власне, про постать Ібрагіма Раїсі. Хто він якою був постаттю для Ірану? І також в такий момент ми бачили, що коли стало відомо про загибель, бачили відео, що в Ірані пускали салюти. Чому така реакція була у людей Ібрагім Раїсі в Ірані знають как міцніктігірана? Почему Мясник Тегерана? Потому что в 80-е годы он участвовал в убийствах и казни 3-4 тысяч человек. Это политзак... политзаключенные, находящиеся в тюрьмах Исламской Республики в то время. И именно поэтому в 2019 м были наложены санкции на него и Amnesty International э, потребовал э, провести расследование этих преступлений э, и обвинил Раиси в том, что он участвовал в них. Э, значит, и именно из-за этих убийств его называют мясником Тегерана. Э, и э, он стал президентом в 2021 году. Э, и э, он находится в очень близких находился в очень близких отношениях с лидером Исламской Республики. Мы знаем, что в Иране президент это второй человек по факту, а первый человек это лидер Исламской революции Али Хаминей. Он находился в очень хороших отношениях и поэтому, в том числе, люди как бы его не любили. И после протестов в двадцать втором и двадцать третьем году в Иране, когда э, на улицах Ирана убивали протестующих, полиция очень жестко разгоняла э, протестующих, это было как раз при президентстве Раиси. Uh, он еще больше вызвал народную, народную ненависть. И да, действительно, после того, как стало известно, что он, возможно, умер вчера ночью, и сегодня утром, когда уже официально об этом объявили, uh, люди в Иране радуются, многие пускали салют, uh, раздают сладости на улице. Вот, власне, ви таки зазначили, що він був людиною в країні, Власне, насколько его влада влада была сильной, на что он мог влиять на какие процессы в Украине он влиял? Пост в целом, пост президента Ірані uh, это больше uh, такой uh, исполнительное uh, uh, кресло и uh, это не лицо принимающее решение это не человек, который определяет политику внутреннюю или а, а, внешнюю политику, все а, основные а, стратегические решения принимает лидер исламской а, республики Али Хаменей, а президент является только исполнителем его воли. А, поэтому... А, а, все процессы, которые шли э, в Иране до этого, они будут продолжаться. Это военное со сотрудничество с Россией. Э, международное направление Ирана, сотрудничество с Россией, с Китаем. Э, в этом никаких изменений не будет, потому что на это как, как раз не влиял, а он просто исполнял воли верховного лидера. не стоїть нажидать ніки змінення ні внутрі, ні в міжнародному направлении. так цікаво, зрозуміло. І також ще такий момент в мережі різних медіах пишуть щодо гелікоптера. Чи це був гелікоптер? Бо хтось пише, що це гвинтокрил е, США. Хтось пише, що це російський. От, власне, якщо це дійсно російський гелікоптер, чи може це ось цей фактор вплинути на російсько-іранські стосунки? Uh, нет, это американский вертолет. Uh, до революции в 79 м uh, бывший иранский шах uh, Мухаммед Разапеховик uh, закупал uh, uh, много uh, таких uh, вертолетов. Они стоят на вооружении. Uh, ну, не, они, это не, во, не военные вертолеты, но они uh, числятся и в армии, и в государственных органах Ирана. Вот. А іменно конкретно цей э, вертольот був куплен вже позже, але э, це американський вертольот. Тобто, стосунку до Росії, до цих нічого немає. Взагалі, це все пишуть, звідки така інформація взагалі могла взятися у медіа різних. Не знаю, дуже багато фейків було, тому э, я б не відносився этому серйозно. Добре, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Розказали про ситуацію та ставлення власне іранців до президента. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Мазіар Міон. Це незалежний іранський оглядач, автор телеграм-каналу Революція в Ірані. Ви ж залишаєтеся з РБК Україна. У нас завжди найцікавіше та найактуальніше.